Так, давайте мы все уже, всю информацию организовали. Сейчас мы можем подряд показать эти наши четыре города, где мы проводили экзит-полы. Итак, еще раз. Киев. Экзит-пол по выборам мэра города. Вы видите. Вас второй тур будет. Кто будет оппонентом Виталия Кличко, не совсем понятно. Это может, могут быть вот я бы сказал, вот все эти люди, которые до 6,6% доходят, они могут быть. Дальше. Дальше у нас вот, Амельченко 6,6%, а дальше уже, несмотря на мощную кампанию, которую Геннадий Корбан провел в Киеве, это не дало великого результата. Может быть, уже люди не обращают так много внимания на бигборды. Да, что говорит о результате думчиво также. Вот таковы результаты экзит-пола по выборам мэра в Киеве. А что касается городского совета... Да, да. Видим эти результаты, я уже не буду их читать, я их читал, и смотрим еще другие партии. Дем Альянс 4,7, решительных граждан 4, оппозиционный блок 4, укроп 3.4. И движение за реформы 2.9. Это Киев. Дальше смотрим Одесса. Одесса еще раз. Экзит пол по выборам мэра. Труханов на первом месте, на втором боровик. Если будет второй тур, вот я говорю, если будет, то очевидно, что во втором туре будут участвовать Труфано, Труханов и Боровик. Местный совет, то есть городской совет Одесса. Партия Труханова 28.6, блок Петра Порошенко 20, оппозиционный блок 14.4. Партия Кивалова 5,9, самопомощь 5,4. И смотрим дальше на партии. и 5,3, свобода 3,2, ведроджиня 3, укроп 3, ну и Дартвайдер 2,8. Но в принципе даже свобода еще сохраняет, имея в виду погрешность и, и возрождение, сохраняют еще шанс пройти в местный совет. Это Одесса. Львов, повторим результаты Львова, экзит пол по выбору мэра, 48,6, возможен второй тур, и если будет второй тур, по всей вероятности это будет Руслан Кашулинский, если будет второй тур. Но э, и Гриняк тоже, по большому счету, имея в виду погрешность плюс-минус 3%, тоже сохраняет еще шанс. Дальше. Так. Ну, это остальные кандидаты в мэры города Львова. А это опрос по совету. На первом месте с огромным отрывом объединения самопомощь. Дальше Брок Петра Порошенко. Дальше Свобода. Гражданская позиция и народный контроль. И посмотрим еще на другие партии, которые сохраняют шансы, не только. Галицкая партия, Укроп, Батькивщина, радикальная партия Олега Лешка. Уже сложно. И народное движение Украины 1,7 тоже сложно. Так что тут вот Батькивщина сохраняет шансы, остальные, я думаю, нет. Это Львов и сейчас Днепропетровск. Днепропетровск, выборы мэра. Вот мы видим, что там второй тур точно будет. Филатов и Вилкул будут в этом втором туре участвовать. Это от Укропа и от оппозиционного блока. А сейчас давайте покажем местный совет города Днепропетровск. Итак, укроп 33% городского совета, оппозиционный блок 27, гражданская сила 7,9, блок Петра Порошенко 6,8, самопомощь 5,7. Да, и смотрим еще, есть ли партии, которые сохраняют шансы. Возрождение 3,7, Батькивщина 3,5, Радикальная 3,5, Свобода 2. Ну, я думаю, что те, у которых 3,5, еще есть, конечно, шанс. 2 уже шансы реально сомнительные. Пока все.